Много, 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 много. А, давай, держи. Привыкнем, да, сперва? Вот песок, песок, песок. Все. Ура! Пошли. Нам со стороны. Ну, ты хочешь там? Что? Нет, там уже глубоко, видишь, там уже черная. Черная. А здесь вот это мелко. Давай стать хочешь? Тепло, да? Папа. А ты если выйдешь, наоборот, наверное, холодно станет. А где Аква? Ой, вот так вышла. А где Аква? Что было? О, прозрачная вода. Такая прозрачная, чистая, здесь росистая вода. Молодец. Такая теплая водичка. О, волна пришла. Там же Катя проехал, да? Вот она волну сделала, вот крушила волну. Молодец. Видно? Главное не мячи. Главное не проглотай. Не глотай. Что? Да, туди. Айран. Да. А здесь очень мелко. Совсем мелко. Даже не трусу город. Это как речка. О, волна пришла. Да, ребенок лежит. Чао.
Бегай. Чайка, тебе холодно кажется, давай выходим. Там погреемся на солнышко, давай? Нет, Почему? купаемся. Сюда. О, волна пришла, волна, еще одна. Еще одна. Ой, вот это еще. Вот там далеко море. А море, а там никак не купать. Там бубука и там песок. Никого же. Похоже, там тараканы. Там посмотри, там акула есть. Круто. Вот баклан поймал рыбку. Папа, Очень долго. смотри, красиво. Да. А ты лучше смотри. Он же рыбу поймал. Что ты строишь? Я клан стою. Да. Клан. О, ты смотри. Домик поставить. Домик. Домик строить, обегаем домик. Все? Нет еще. Сиди. Там и дырки. Дырка ты гуляешь. И Еще хочешь? еще. Чей дом, говоришь, это ты? Что? Кому это построил ты? Обегаю. Вы Галя у моря будешь жить, да? Не знаю, можешь здесь. Еще дырка. Вот же, ты все дырки не закроешь. Паучок это, смотри. Где Вот. паук? Вот. Стык. Арен, хулан тюхеде. О. Он кусает. Ага. Сели на яхту. Началиваем. Мы еще ждем. Сейчас поедем. Причале стоим. О,
Уплывают. Уплываем. Хочешь поменяемся местами, ты уже сюда? Чтобы тебе было видно. Я не вижу стайка. Да. Ну они другую подождут. Вот она, другая приплыла. По идее тепло, но чтоб кепка не летела. Смотри, как эти съедят. Вышел? Здесь нельзя? Можно ты маленький смешной. Смешной. Максим еще называют. Просто они на воде Название Максим. Максим. Ой, я сюда. Нет, здесь ветрено. А ты вот можешь вот туда смотреть. Вот так повернись туда. Вот как девочка вот так съехала. Ладно, держись. Мистика называется.
Трактор и КамАЗ стоит, да? Поставили. Не там, сзади. Туда не надо.